Привет, друзья! Вы на канале Вероника Magic. Сегодня я опять раскрываю вот такие вот пакетики, только уже есть новые пары. Давайте же посмотрим. 5 пакетиков всего. Давайте откроем. Первый пакетик я хочу открыть. Вкус для мамы. Вот такой вот. Давайте откроем его. Вау, классно! Нам бургер попался, смотрите. Ой. Вот такой вот бургер нам попался. Прикольный такой, смотрите. Так, бургер. Следующее я хочу открыть приложение. Вот такой вот. Классный. Давайте откроем. И здесь нам попалась камера. Вот такая вот. Красивая. Попалась нам камера. Следующее давайте откроем канцелярию. Вот такую вот. Ой. О, тут нам карандашик опять попался. Но не повторка. Нам попался вот такой карандашик зелененький. А был розовенький. Следующее я хочу открыть. Давайте откроем смайлики. Эмоджи вот такие вот. Давайте откроем. Не открывается легко. Классно, попался вот такой перепуганный смайлик. Кстати, это мне не я рисовала, это мне мама рисовала. И у нас остался последний пакетик, вот такой. Вот такой вот I love you. Давайте откроем. И здесь нам попалось... Ой, прилипло. Вот такой смайлик попался радостный. I love you, люблю. Значит, подпишись на канал и поставь лайк. Всем пока, вы были на канале Вероника Magic. Всем пока и поставь лайк.